Дамы и господа, здрасте! Мы сегодня в этом видео раскроем все секреты свинины. Или почти все. А поможет мне это сделать величайший мастер-охьявели! Mastro Caffè! Fe... Oh, Mastro Marco! Oh, come va? No, tutto a posto? Tutto a posto, tutto a oh, posto. Dobbiamo dire... Grazie! Grazie! Mastro Caffè, fe... vi ricordo il mio nome a Puglia, Puglia. Martina Puglia. Franca, il mio nome è Rai Scaimese. Bellissimo! Sono bellissimo ancora. So bellissimo ancora, no? Ci vogliamo tutti, per chiunque ci sia, ci vogliamo Puglia, maiale. Майяли. Майяли, что такое майяли? Майяли, это, винина, а, yes, yes, yes. свинина. свинина. А, свинина. вот рулька, галяшка, как, как, что можно с него делать? Можно, конечно, запечь, как обычно, все это, а, а, как, как, как? Сейчас я покажу новую систему. Сейчас я удалит котенна, на А котенна <связывается> – это кожа. Мы из этой кожи сделаем мощнейший рецепт. Патиконко, патиконко. Очень, очень патиконко. Это свинина и всем известно. Да, да. Всем известно, что от свинины да. ничего не выбрасывают. Не, ничего. Не, не, все все кушают, на свинину. Все, все кушают. В Апуле очень известны мясники, потому что они умеют делать вот такие штучки, как, например, бомбетти. бомбетти. Да, вот, бомбетти. говорит, что на самом деле в Украине свинина очень вкусная, вкуснее, чем в Италии. Да, да, да. Да, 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 в да Кстати, вы Идите кожу в Украине. Я, не знаю. Ты знаешь? Я, не знаю. Если кто-то съест кожу и знает, как, как это его приготовить по-украински, пусть напишет в комментарии, будет интересно. Такое. А потом я, я бы эту кожу немножко ошпарил. А, а, как его приготовим? Я думаю, что на писелли. Писелли. Пизелли ⁇ это горох. Причем и пизелли колекотики. Это калабрийское блюдо. Да. Да, ну, южно-итальянское. Южное да, да. В честь Мастродино, Маструди да. недавно был у нас в гостях. Да. В, общем, в честь него приготовим вот, это калабрийское блюдо из свиной кожи и горох. Так, это на пару палец. Один, два. Три. Да. Сейчас приготовим такой кожу. Марко. И паф. Ты поедешь сейчас? Я, да? я, я лучше пойду. Я пойду, а это я, здесь за углом. И я еще воду... на работу удалить кост, кост, кост. а потом удалить, встречи, да? А потом уступить. встретимся Хорошо. и поговорим. Спасибо. А я пойду ошпарить эту кожу минут 5-10 в кипятке, вот так, чтобы мы говорили, что ни... от свинины ничего не выбрасывают, ничего. Да, ничего мы мы все не выбрасываем. Выбрасываем. Все А наш... что мы делаем с костями? То короче сейчас ну, суп, как бульон, бульон. как бульон. Не, не, не все знают, что из свиной кости получается очень вкусный бульон. Я кост сейчас лежит тут, а потом у нас собрала. Это когда... потом вечером. Это вечером такой вечер. супчик. Но у нас ну? тут супчик. Ложи, я делаю все суп. Сейчас О. все делаешь. Брал мускулу. М мышцу, мышцу. Мышцу. Мускул. Как я могу делать правильно мускул? Ну, мускул. это самая твердая часть. Это да. то, что люди обычно не едят, если если не, не варить, тушить 15 часов никто не ест. А мы сейчас сделаем на 5 минут. Сейчас я покажу. Я удалить все у этих нервы, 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 нервы. Нервы, нервы. Я удалить, наверное, сухожилые, всякие, всякие да, пленки, да, всякие волоски я удалить. Делаешь маленький, потому что когда у нас делаешь э, пиццайола, а. лучше не больше мяса, лучше вот так. Маленький кусок я тогда начинаю делать, я его приготовлю. Но... Да. А пиццайола? это... Чеснок, помидорный Помидоры, соус пицелус. и орегано. орегано. Эээ... Это вот это называется способ приготовления пиццы йода, Мы уже когда-то делали это без тебя. Это был, был без мастера. хефеля ну, в этот раз мастер винчещи мастер Кефель. Немножко чесночино. Так, я хочу... Бери, бери, самый бери. твердый чай. Люди не едят, потому что говорят, фу, это, да. это гадость. Это какая? Вот, вот, вот это, вот да, первое. Вот это все ты можешь наделать. Сейчас едим. О, вот он немножко вот так. Опа. Если бы сейчас бы добавляли э, маринованные персы... Сейчас бы это стало то, что называется шприцом. А мы делаем пицца Йола. Ты знаешь, что человек что сказал много? Ну, Думаешь, что свинина жирная, не диететика, папа как? -па как это так? Ну, не даже... веришь, Марко, не веришь. Я не верю. Я, лично я, не, я не верю. Я Нет. тоже не верю. Потому что есть счастливая, на свинина. Ну да, а вот, есть там, свинина, свинина. Ты сегодня едешь на спортзал, делаешь один час тренировки, а потом едешь домой, что ты буду делать? Если просто на Марку. Марко. На самом деле, действительно, свинина э, – очень нежирное мясо. Если удалить жир, э, свинина очень диетичная, диетическая. Да. Ети, да. да. Сейчас, сейчас докажем, мы с Мастер докажем, что свинина – это для спортзальной еды. Балик. Балик. Бали. Вот. Что я вот вижу? Чуть-чуть жир. Чуть-чуть, наверное, -чуть удалять. Удалять. Я сейчас удалю. Мастер Я пока хорошо, добавляю помидор. Работа, работа. Абумар... Абумарола. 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 через ночь посмотрю, где жир. Я удалил этот жир. Жир удаляем. Я брал и вот это сейчас, покажу рядом суп. А потом это у нас суп, брал. суп, суп, а потом суп, суп будет не очень Совет. диетический, но... Смотри, есть тут. Зато вкусненько. Вот это на суп. Ореган. Сыпаем ореган, потому что это пиццайола. Немножко соль. Без фанатизма. БФ. Мне <говорит> нравится перец тоже. Тогда добавим перец. все, что скажем, мастер кафе, то добавим. Какой Рома меня... Арома, а? <говорит> Арома. Мощнейший Рома, <говорит> мощнейший. <говорит> м Слушай, мягко. Какой? Еще, надо еще чуть-чуть. Марко, вот эта пицца Йола, фантастика. Давай, ты работай, я кушаю. Хорошо. Буду, Смотрите, не, не, не это перфект. Ни жир, ничего. Я лошу большой. Не, не надо большой. Не, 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 надо большой. Не, не, в коем случае. Марко, смотри. Оп. Один. Смотри. Опла. А феттина. Уна феттина итальяна. Феттина. Феттина это называется. Опла. Так, это, это уже готово. Да, очень Это класс. мы кладем сюда. Мастер Туркафель, а мы уверены, что не будем использовать масло? Я думаю, что не буду. Потому что я если едешь на спортзал, то не буду. Он против масла вообще. Вообще это здорово. Спасибо. Мастер Трукофеле. Ну что, попробуем. Вдруг она недостаточно горячая. Давай чуть-чуть водички. О, смотри, смотри, какая. Вода должна... Мы немножко уберем. Отлично. И кладем наши... наши на, наша свинина мощнейшая свинина я его сказал давай, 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 потому что у нас куча ту у нас много у нас сколько сколько человек 15 20 15, 50. 50. 50 о отлично она она даже не, Липа, вот, о, не прилипается она просто идеальная угу. и Пусть теперь приятно. немножко соль немножко, но, немножко. без фанатизма немножко, немножко. перец главное Сделать так, чтобы не превратился в подошву. Капает. Да, Это горожий. сочно. Попробуем. Попробуем. раз. Мякна, мяк. мякна, мякна. Очень мякна. Очень сочно. Понял? Какой делаешь? Молодец, Марко. Сейчас я не жирно, Марко. Ты тоже? Я, я похудел на 3 килограмм только что. Мы диета, я сказал тебе, потому что я раньше 140 килограмм, а потом соль, 3 месяца. Потом месяц месяца я 90 килограмм. Я приготовлю с маслом, uh -huh. приготовим и котики или У нас еще там это, вот эта хорошо, штука. Лучше, лучше, лучше. Лук. Лук, мочнище. Ракоут. Какой профумо? О. Добавляем. Я профумо. профум, боно. А чипона Боне годите. Боне. Посолить Паперчич. Поперчить. Пизелли. А, величайший, величайший. Величайший, величайший. Добавили немножко из этого бульона, на всякий случай, чтобы хорошо, очень хорошо. Сейчас пусть тушится. Сколько минут, ты думаешь, Марко, надо еще? Скоро. Скоро будешь? Скоро буду. Я с первой свинины похудел на 3 килограмм. сейчас собираюсь поправляться на 5. После этого. Очень По-моему, очень мягко. Ну-ка, ну-ка, порежь. Это сделано как оперу муссо. А, Соль, операционс оливку масла а вы 같습니다. хотите попробовать если <плам> вы хотите тогда нажмите на эту кнопку и подпишитесь на, на мой канал теперь на канал мастер вот если вы уже тогда обязательно нажмите на колокольчик потому что чтобы получить все новости сразу сразу, сразу все новости сразу light. Очень мякно масло мякно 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 Grande Paolo, gatova. gatova. Yeah. Готово. Ты готов? Ah, Все да, готовы. я всегда. На кушать всегда. Мастродино всегда готов. Да, на кушать мастродино. На кушать всегда был готов. Это когда не будешь на... На субботу, когда не будешь на спортзал кушать. Когда не на спортзале, можно есть Надо тебе почаще приглашать, потому что... Я буду, я буду попробовать. будешь пробовать? А? Бабто. Супер. Тут то Тут то Дамы и господа, тут то С нами в гостях Мастру Киафеле и гранде Пауло величайший мясник из Южной Италии, из города Мартина Франка, который uh, приготовил, раздел куча Сегодня три свинин. Три, три свинины. Тут опост. Тут опост. Другой раз. Чао.